Всем привет! Сегодня покажу, как я буду варить, точнее, саму конструкцию. Варить много не буду, потому что времени тогда видик долго займет. Основные позиции. Буду варить решетку для камина. Кто знает, мы приобрели участок с домом, где такая стоит печь. С одной стороны печь, с другой стороны камин. Камин, размер, значит, вот эту вот части, где как раз дрова закладываем, это 50 на 70. Достаточно большая такая окошко получается. Без него лучше не использовать, но все-таки пожаробезопасность. Со стеклом не буду использовать, хочу прям живой огонь видеть, но сетка, конечно, чтобы оттуда не летели искры и все остальное, чтобы я спокойно мог закрыть решетку и уйти, если камин где-то горит. Вот, посмотрев, какая цена в интернете, я был ошарашен, потому что, ну, сами можете погуглить, не буду говорить, там десятки тысяч рублей, реально, вот нормальные, из толстого, не тонкостенного, там, миллиметрового такие, и то они там по 12-15, а вот нормального, что вот 5-миллиметрового, 3-миллиметрового металла, если еще какие-нибудь рюшечки красивые, то еще подороже. Использовать буду все, что у меня просто тупо есть. Решил подойти к конструкции максимально просто, чтобы если кто-то также захочет варить, чтобы не нужно было какие-то там выпендружи использовать. Использовать буду профиль 20 на 40, ну такой вот, да. У меня, правда, он 3-миллиметровый, достаточно толстый. У меня просто остался от одного проекта, так достаточно и 2-миллиметрового. Цена такая 2-миллиметрового у нас в Кольчугино, в Владимирской области, где я покупал. За 6 метров 845 рублей. То есть нам понадобится метра 2 всего. То есть не так много. Также у меня уголок 50 на 50, 5-миллиметровый. Ну, в принципе, нафиг не нужен 5-миллиметровый. Здесь можно и тоньше. Ну, какой есть. Опять же, использую все, что есть. Я даже не помню, какая его цена. За 6 метров была. Может, 1,5. Ну, нам тоже метра 2 понадобится. Так что, в принципе, не так все дорого, если вы подъехать, где чермет вам нарезают. Также, что еще буду использовать? Буду использовать основное, что это сетка. Сетку я купил, потому что у меня есть сетка такая для фильтров, но она слишком мелкая. Ну, прям ничего видно не будет. На Валберес 325 рублей. Метр на 50. Вот такая. Ну и все видно. То есть, да, ну, нормально, то есть и недорого. Не нержавейка, конечно, но оцинкованная. Да пойдет. Если чего, я там сделаю все на саморезах, если что менять можно. И ячейка миллиметр на миллиметр достаточно, чтобы задерживать всякие искры и все остальное. Ну, собственно, все. Сварочный аппарат, стандартную свою дешманскую маску. Аврору я не брал, нафиг она здесь не нужна. Также из электродов обыкновенные рутилки. Также набрал, что у меня там из этого осталось. Это МР, МР3, АК-46. Единственное, что я и сабовский еще не пробовал, как раз хочу попробовать. Вот, все. Ну, рутилки целлюлозные, самые простые. И в отрыв варить удобно. Все. Собственно, это основное, что нам понадобится. Но у меня с других проектов остались вот такие всякие фигулины. Вот такие, вот такие. Я там делал одному человеку, то есть пчелки. Это сэкономленный материал, скажем так. Ну и там, куда я ему брал, когда делал, на зоне брал, там что-то 4 штуки таких стоило полгода назад, 400 с чем-то. Пчелы были, я уж не помню, по 200 что ли рублей, 2 или 3 штуки. Ну, разные вот такие у меня фигушки есть, еще есть листики разные, виноградные. Может быть, буду это использовать как-то в красотене, может, не буду использовать. Ну, собственно, начнем. Да, еще будет вот у меня такой маленькая полосочка есть, которую я тоже применю. Вот, для начала будем делать каркас, который будет вставляться в сам кирпич. Для этого как раз нам понадобится уголок. Это будет основа, которую мы вставляем, закрепляем в кирпиче, и уже в ней будет открываться дверка, которая будет делаться из профиля 20 на 40. Начнем? Так, вот предварительно, значит, я нарезал рамку. Кому-то, если удобно, можно, конечно, под 45 пилить.
чтобы соединять неудобно вот так П выпиливать и вот так вот соединить и сварить. То есть, я думаю, понятно, да, как? То есть такой вот квадратик выбирается, соединяется. Мне так удобнее. Можно было, я говорю, под 45, не хочу я с этими углами париться. Ну что, свариваем? Так, ну, сварил предварительно, точнее не предварительно, а вот основную раму, которая вставляется в кирпич. Это вот уголок 50 на 50, а вовнутрь варил, ну, вот такой вот еще полоску. Вот так вот она выглядит внутри. Полоску. Это здесь тоже, ну, короче, по всем сторонам. Это упоры, в чего будет сама дверца упираться. Ну, для чего она? В принципе, можно было дверцу прям подогнать под миллиметры. Но все-таки я хочу дверцу сделать с тепловыми зазорами. И чтобы не было там по 2 миллиметра или где-то по бокам, где может искра проскочить. То есть я решил с такими упорами. Так, ну что, теперь делаем саму дверцу. Да, пару слов о дверце. Дверцу изначально хотел 2 сделать створки, да, которые открываются. Потом понял, что вот я не хочу, чтобы у меня посередине где-то здесь было схождение. Смотреть хочется на огонь. Поэтому одна большая дверца будет. И причем откидываться она будет на меня. То есть так удобнее, чтобы... Ну, она будет упираться, во-первых, в пол, ну, в металлическое там предкаминное место. Спокойно можно дрова не мешаться, ничего с боков не болтается, да. То есть она прям на меня удобно открывается. И одна цельная. Я посчитал, что мне так интереснее. Ну что, предварительно сделана рама и внутри дверца. Использовал обыкновенные капельные петли по 60 рублей пара на озон. Маленькие такие, 6-сантиметровые. Ну, сюда 3 штуки беру. Ну, все. Теперь какие-то вензеля, ребра жесткости, красотень, покрасить. Ну, сейчас наварю, покрашу, покажу, что получилось. Ну что, почти чуть-чуть еще осталось. Осталось сетку с той стороны натянуть на саморезы и покрасить. Так, ручку в виде розы тут такой сделал. Была у меня эта роза, все хотел куда-то применить. Мне лично здесь она прям очень нравится. Не стал заморачиваться я какими-то там задвижками. Тупо под сам, ну, с другой стороны самозакрывающаяся задвижка сверху под силу тяжести. Листик так просто приварил. Вот, значит, как-то это вот так выглядит. Вот. Ну, если кто скажет, что-то я перемудрил с всякими украшениями, здесь у меня чистый символизм. Пчелки. Это я пчеловодством занимаюсь, люблю. Виноградные листья. Моя жена виноградарь. Она прям фанат этого всего. Ну, а розы мы все любим. Ну, а вот эти вот штуки, они у меня здесь двойная функция. Они у меня еще и ребра такие жесткости. Ну, и не знаю, просто так мне показалось это красиво. Ну вот и закончил я этот мини-проектик с этой дверцей, с сеточкой от пламени, от огня, от искр в камин. Ну, что, самая простая под силу тяжести закрывашка, сделана из полоски 2 на 5, 6 миллиметровой. Просто под силу тяжести здесь вот болт, да, с той стороны приваренный. Вот так. Роза, так я считаю, будет более, если за здесь хватать, все-таки горячо будет. Ну, во-первых, мы хотели применить эту розу, так красиво. Вот, открывается. Все, вот она дверца. Так, с той стороны, значит, все на саморезах, я имею в виду сетка сама, на саморезах приделано. Почему? Чтобы можно было, если чего, сетку порвем, еще что-то, или заменить, мне не понравится эта сеть,
чтобы можно было оперативно ее поменять. Ну, так же, как вот если в случае со стеклом делают, да, это вещь, которая может испортиться для замены. Также сделаны 4 отверстия 6-миллиметровых для крепления к бетону, к кирпичу в самой раме. Ну а так чего? Так покрашено все термостойкой краской, и красная это тоже термостойкая. В принципе, делал, если только бы для себя, я бы одну розу только покрасил, остальное все было бы таким у меня темным цветом. Но дети, 5 детей, им понравится, все это веселенькое, радостное. Вот. Пчелки отдельным цветом, это я черный с красным смешал. А листики вот такие веселенькие. Листики тоже красненькие. Ну, собственно, здесь и рассказывается, что все просто. Внешняя рама уголок, дверца сама из профиля, вот эти красотули, которые как бы еще и ребра жесткости, ну, все-таки хотелось немножко покрасивше, чтобы было. Ну и 3 петли. Можно было 2, но я решил 3 петли сделать. Все. Все, сетки, кстати, 1 на 1 миллиметр достаточно, чтобы все видно было. Вот там вот розетка сейчас, да, вот она хорошо видна. А если представить, что оттуда будет свет огня, то будет видно хорошо. И 1 на 1 достаточно, чтобы задержать любые искры, стрельба, всякие там из досок при горении. Ну, все. Ничего сложного. Себестоимость, я вам говорю, точно я вам не скажу. Но если так пересчитать, потому что просто вот эти вот листики, там пчелки, вот эти, они партиями продаются. То есть вот эти там по 8 штук, вот такие. Здесь я одну только применил. Листики там по 10 или по 12-15, не помню. Здесь всего вот 3 таких, 1 такой. То есть роза, кстати, была по акции, я брал в ноябре еще вроде. Для другого проекта, у меня их 2, я их брал по 70 или 80 рублей, вообще дешево. Я говорю, так что себестоимость, наверное, всей дверцы, если на разрезе брать не с этими штуками, 1002-2,5, ну не больше. Так что вот так получилось. В принципе, мне кажется, очень даже достойно, учитывая, что на коленке в гараже я ее сделал. Должно быть красиво. Весной или даже уже в конце зимы, может через месяц, там другой, покажу, как буду монтировать в камин, как это будет уже на живое выглядеть. Всего доброго, до новых встреч!